Так ми продовжуємо читати очліди молитвене чтення, рожденне і виспитане для служення. Написав Кристиян Павлеско, Румунія. «Почему сто лет? Церква по замислу Божию призвана сотрудничать с ним для спасения людей. Она создана для служения и ее задача нести евангелие миру». Она начала, она начала, план Господа состоял в том, чтобы церковь отражала в мире его полноту и совершенство. Членам ее, людям, которые он велел из тьмы в чудный свой свет, надлежит являть его славу. В качестве своего последнего завета Перед Вознесением наш Господь Иисус Христос дал великое поручение своему народу. Этим величественным провозглашением в этом Врешті мірі була учреждена церква для труда ради обречення душ. церкві поручено нести вічно Евангелії кожному чоловіку, таланту і ресурси, доверення нам, і все це для достижения той головної целі, самой головної цілі. Смотря на катастрофическое состояние нашего мира, как Церковь Христова, мы должны серьезно задать себе такие вопросы. Разве не осталось еще много дел, которых мы должны совершать для Христа? Разве мы не несем великую ответственность, которую каким-то образом упустили из виду? Разве мы не заключили завет с Иисусом, который до сих пор не исполнил своей стороны? Мы прячемся за оправданиями, э, но проблема не в коммуницизме, не в католицизме, не в либерализме и не в модернизме. Проблема в дремлющей христианстве. Имеет ли значение для вечности то, что я делаю? Действительно ли это продвигает дело Христа? Если нет, то что бы мы ни делали, это не имеет смысла. Кто-то однажды сказал, что Бог не хотел, чтобы церковь была холодильником, где благочестивость сохраняет от разложения. Напротив, она должна быть инкубатором, где рождаются новые обращенные. Семья основана, основная миссионерская школа. Одна хорошо организованная, дисциплинированная семья говорит в пользу христианства больше, чем все произнесенные проповеди. Такая семья является доказательством того, что родители успешно следовали Божьим наставлениям и что их дети будут служить Ему в церкви. Их влияние возрастает ибо отдавая, они получают, чтобы снова отдать. Отец и мать обретают в своих детях помощников, которые делают с другими наставлениями, полученными дома. Суседи такой семьи получают помощь такую, благодаря которой приобретают богатство, ценное для этой жизни и для вечности. Бог желает, чтобы семьи христиан стали тем местом, откуда вышла бы большая армия молодых людей, которые благодаря благочестивому влиянию своих родителей отдали ему свои сердца и посвятили ему свои жизни во имя высочайшего служения. Ответственность родителей. Апостол говорит, «Для меня нет большой радости, как слышу, что дети мои ходят в истине». Бог благословил нас маленькими детьми. Зачем они были даны нам, чтобы мы воспитали и для него, какова наша ответственность? Библия говорит нам: «Наставь юношу при начале пути его, и он не уклонится от него, когда и состарится». Руководство детьми и их обучение — это самое благородное миссионерское дело, которое только могут совершать люди. В наших семьях нужен миссионерский пыл – чтобы мы могли нести слово жизни членам нашей семьи и пробуждать не стремление искать дом в Царстве Божьем. Это прекрасно, когда родители приносят своего малыша, чтобы он был благословлен и посвящен Богу. Но это недостаточно. Следующий шаг крайне важен. Чтобы продолжить получать это благословение, необходимо воспитывать ребенка с ясной целью чтобы он служил Христу для продвижения его царства. Каждый ребенок призван стать уродием для спасения душ. Существует два возможных направления служения для наших детей. Детей можно научить служить греху, а можно научить служить праведности. Учась служить. Уделяйте несколько часов свободного времени своим детям. Объединяйтесь с ними в их трудах и развлечениях. Приобретайте их доверие добивайтесь дружбы с ними. Возможно, ты настроен только на то, чтобы давать советы и в каждую секунду, словно радио, передавать разные наставления. Однако, вместо того, чтобы ограничивать лишь советами, ты должен отдавать ребенку свое сердце. Обучайте своего ребенка многому, говоря при этом немного. Каждая мать должна иметь время, чтобы дарить своим детям минуту, нежности, которые так необходимы с младенчеством, детстве. Так мать может соединить свое сердце и сердце своих детей. Она является для них тем, чем Бог является для нас. Как научить наших детей служению, даря им любовь, дорогие родители, красивая жизнь эту с любовью, отдавать себя своим детям и супругу-супруге, Против... Протягивать руки помощи пожилым, внимательно выслушивать переживания уступившегося человека, дарить свое присутствие каждому, кто может нуждаться в вашей поддержке. В настоящее время дано нам, чтобы управлять. Умереть, о, в настоящее время дано нам умереть для себя и пережить воскресение во Христе. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего них и воскресшего. Есть только один ключ к эффективности и плодотворности. Иисус объясняет, чтобы зерно пшеницы дало плод, оно должно умереть. Апостол Павел говорит, «Я сораспелся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос». Когда Христос живет в нас, таким будет и результат. Мы живем Его жизнью. А какой была Его жизнь на земле? Вся Его жизнь была просто жизнью служения полной любви. Сила примера. Чему вы научились, что приняли и слышали, и свидетели во мне, то и исполняйте. Тот, кто хочет стать святым на небе, должен стать Святым своей семье. Если Отцы и Матерь являются истинными христианами в семье, то они будут полезными членами церкви и будут способны вести дела в церкви и в обществе таким же образом, как управляют своими семейными делами. Родители, пусть ваша религия не будет просто исповеданием, но станет реальностью. Если бы семейная религия была более истинна, то в церкви было бы больше силы. Христианский дом должен быть наглядным уроком, демонстрируя превосходство истинных принципов жизни. Такая иллюстрация должна стать силой, умножающей добро в мире. Когда молодые люди выходят из таких семей, то они передают другим те знания, которые они получили которые они научились. Мы хотим, чтобы нашли, наши дети были примером, достойным подражания. И это правильно. Это благородное желание. Но то, кем они являются сегодня, результат того, как мы жили вчера. Что посеяли вчера, то пожнем сегодня. Необходимо, чтобы отцы были священниками в доме, в семье. Мать должна воспитывать своих детей для Бога. Дети нуждаются прикосновение божественной силы. И нашим девизом должно быть не завтра, а сейчас или никогда. Никаких бездельников. Детей с ранних лет нужно приучать к полезным делам, чтобы они обслуживали себя и помогали другим. Родители должны научить своих детей, что праздность – это грех. Самый верный способ сделать детей несчастливыми – это освободить их от всякого бремени, позволить им вести пустую, бесцельную жизнь, не заставляя их делать ничего или предоставлять заниматься только тем, чем им нравится. В семье верующих не должно быть бездельников. Каждый член семьи имеет свое задание, полученное ему. Он должен обрабатывать какую-то часть виноградника Божьего. Какое влияние указывает на наших детей то, как мы их воспитываем? Будут ли они живыми, энергийными или просто угаснут? Если человек думает только о себе, он становится надменным, гордым. Именно таким вырастают дети, которые проявляют такое отношение. В результате получится ограниченное Скушающие поколения бездеятельны для Бога. Бог и Его церковь не нуждаются в родителях и детях, которые зарывают свои таланты в землю. Церковь Божия нуждается в активных работниках, а не в зрителях. На деле постоянно совершается работа. Там нет бездельников, отец. Мой донор не делает, сказал Христос, і я делаю. Ми прийшли к закінченню половини этого урока, і ми бачимо ясно, що Христос хоче живу церкву, церкву, не бездельников і зрителів, а й живу і достойну Його, а Бог найбудь вічна слава. Амінь.